Приветствую! Сегодня в наших цепких лапах представитель итальянского автопрома. Когда речь заходит об итальянских автомобилях, возникают ассоциации со спортивными Ferrari, Lamborghini, Maserati. Но наиболее крупный автомобильный производитель в Италии, настоящий автогигант мирового масштаба, это, конечно же, Fiat. Именно Fiat недавно приобрел полностью концерт Chrysler, и теперь мы все в ожидании новых моделей Fiat, Fiat Viper, Fiat Cherokee. Также Fiat участвует в тендере на разработку автомобиля для президента Соединенных Штатов Америки. Образ автогиганта не мешает Фиату делать акцент на производстве малых и дорогих автомобилей. И сегодня речь пойдет об одном из таких автомобилей – рабочей лошадке по имени Добло. Благодаря стараниям хитрых маркетологов, Добло может быть микроавтобусом, минивеном, может быть даже кроссовером. Но на самом деле Добло это всего лишь фургон грузоподъемностью 730 килограмм несмотря на широкую палитру комплектаций, продается Добло лучше всего именно в базовом исполнении. Разработан Добло был в 90-х годах прошлого века, выпускается по сей день и будет выпускаться, скорее всего, до тех пор, пока на планете не иссякнут запасы железной руды. Секрет популярности этого небольшого автомобильщика кроется в его низкой цене. Из-за низкой цены у него практически нет конкурентов. При этом покупка топла, как правило, осуществляется спонтанно. Никто не мечтает купить этот автомобиль, никто не мечтает на нем ездить. Но при сложившихся обстоятельствах, потенциальный покупатель, мечтавший купить Volkswagen Kani, либо Ford Transit Connect, либо же Citroen Berlingo, вынужден остановиться на Fiat, поскольку вожделенный фургон другой марки денег на него не хватает. Качество сборки автомобиля оставляет желать лучшего. Из-за зазоров практически в палец салон автомобиля не слабо промерзает зимой. О дизайне автомобиля говорить абсолютно бессмысленно. Удобно дизайн, в принципе, холодильника. Такой же самый цвет, те же самые распашные двери наподобие холодильника side by side. В общем, такой себе итальянский холодильник, выпущенный при этом в Турции. Аэродинамика у него такая же самая, как в холодильнике. Очень высокий коэффициент лобового сопротивления из-за высокой крыши. Коробка передач в подавляющем большинстве случаев будет механическая, пятиступенчатая. Организируется она с дизельными двигателями, бензиновыми, а также двигателями, работающими на природном газе. Самый лучший, конечно, вариант это дизельный двигатель. С ним у Fiat есть... Хоть какая-то тяга. Бензиновые двигатели только делает что пожирает дорогостоящий 95-й бензин, при этом не выдавая никакого темперамента, с трудом набирая сотню э, порядка 18 секунд. Это при условии, если автомобиль будет пустым. Также фирменная особенность большинства фиатов это то, что двигатели фиатовские очень любят кушать масло. Странная особенность. Благодаря клиренсу 18 сантиметров, Добло можно рассматривать как хорошую альтернативу переднеприводным кроссовером наподобие Рено Дастера или Hyundai Tucson. Несмотря на очевидную привлекательность покупки нового Добла, я бы рекомендовал бы поддержанный Добло. Поскольку автомобиль очень быстро теряет в цене а длительный выпуск автомобиля, который уже продолжается почти 15 лет не способствует повышению цены, поскольку на рынке существует очень много экземпляров этой модели.